25 января этого года исполнилось 75 лет со дня рождения Владимира Высоцкого. В память о нем прозвучит одно из его стихотворений «Чужой дом». Что за дом притих, погружен во тьму, На семи лихих продувных ветрах, Всеми окнами, обратясь во враг, а воротами на проезжий тракт. Хоть устать я устал, а лошадок распряг. Эй, живой кто-нибудь, выходи, помоги! Никого. Только тень промелькнула в синях, да стервятник спустился и сузил круги. В дом заходишь, как все равно в кабак, а родишка! каждый третий враг своротят скулу гости непрошенной, образа в углу и те перекошены. И затеялся странный чудной разговор. Кто-то песню орал, да гитару терзал, а припадочный малый придурок и вор мне дайком из-под скатерти нож показал. Кто ответит мне, что за дом такой? Почему во тьме, как барак чумной, свет лампад погас, воздух вылился, а лежите у вас разучились а двери настишь у вас, а душа заперти. Кто хозяин нам здесь, напоил бы вином? А в ответ мне, видать, был ты долго в пути и людей позабыл мы всегда так живем. Траву кушаем, век нащавили, скисли душами, опрыщавили, да еще вином много тешились, разоряли дом, дрались, вешались. Я коней заморил, от волков ускакал, Укажите мне край, где светло от лампад. Укажите мне место, кого искал, где поют. Они стонут, где пол не богат. О таких домах не слыхали мы. Долго жить в потьмах привыкали мы. И мы в зле до шепоте под иконами, в черной копоте и смрада, где косы висят образа, я башко чертя гнал, забросивший кнут, куда кони несли, доглядели глаза, и где люди живут. И как люди живут? Сколько кануло, сколько схлынуло. Жизнь кидала меня, не докинула. Может, спел про вас, неумелая, очень черная, скатерть белая.